Короче, дорогие друзья, чтобы вы понимали, нашли мы ресторан, как называется он, Чак. Чак. Почти как Чак Норрис. Ну, классический итальянский. Официанты, сама людей есть. Вот так. Хлеб принес, вот а так. Хочешь, жри. Хочешь, не жри. Ну это классика, дядя. Никто тебе в сраку не заглядывает, никто не вот, Хотел колы, на тебе банку колы, и чтобы ты... чтоб вы понимали, это, это ресторан, это не кафе. В, том кафе. в том кафе, что мы были, где мы покупали вино, где вы видели, что мы пробуем, дегустируем, и заодно купили вино, то там прямо... Я выпила бокал вина, он, как называется, мускатус да, бесподобный. Вот Мис -мис -мис. только что официантка принесла, вот эта бабушка старая, эта официантка принесла. Ни здрасте, ни до свидания, хочешь жри, хочешь не жри. Сейчас рыбу принесет. Я заказал рыбу меч, а совесть моя, совесть моя, что ты заказала? Микс. А совесть моя микс решила на гриле. Поэтому посмотрим, как это будет. Креветка, анчоусы и кальмары. Да. да. Э, испытать надо. Тут курят, Понятно. Скажи, можно срочно? Можно срочно? Можно? Можно. А мы бы смогли испытать. А вы бы же он с пацанами с ним Это Вон пацаны и местные. Чтобы вы понимали, они сидят возле костела. Да. Вот. Это типичный итальянские пацаны, которые никто никуда не спешит. Вот там один даже без кедов. Так что все нормально. Ладно, заканчиваем. Будем снимать, когда принесут.